Итак, продолжение эпопеи с камином польской фирмы W17, 12,5 киловатт. То есть не самый большой, а тот, что поменьше идет. То есть выложил я стенки, прикрутил этот самый и вылил отдельно каминную балку. То есть я его выливал не по месту, а отдельно. То есть делал короб, залил, монтировал и выгнал сам конвекционный короб. Я его исполнил из газосиликата. Не из гипсокартона, а из газосиликата. Посчитал, что мне будет так проще, без геморройнее и, ну, мне так удобнее, грубо говоря. Дальше. Короб выполняется, облаживается внутри базальтовой ватой фольгированной. Обязательно перегородка, разгрузочная камера 40 сантиметров от потолка. Разгрузочная камера и сделал специально вентиляционные отверстия. И будут еще у меня вентиляционные отверстия с гофрированной трубой такой вот. То есть это уже будет разводка в одну комнату, во вторую, которая будет регулироваться. Там уже жалюзи поставлю. Здесь жалюзи ставить нельзя, потому что, чтобы не перегрелась каминная топка, чтобы не вышла она из строя. То есть на данном моменте я остановился на этом этапе. То есть камин работает. После прошлого сезона, целый сезон я его эксплуатировал, показал себя очень хорошо. Сейчас это я демонтировал трубы, потом ставил назад, все это снималось, разбиралось, обратно садилось на герметик. И теперь это, как я его тестирую, проверяю. И в момент тестирования вы смотрите, что до чего и как. То есть следующее видео у меня уже будет, когда я его закрою, поставлю решетки и уже буду тестировать на то, как работает конвекционный короб, как выходит воздух, ну, отсюда, как заходит в комнаты. Может жалюзи поставить на большие, а наоборот, в комнаты поставить без жалюзей, потому что камин должен быть дышать. Но хотя это очень плохое решение, потому что, грубо говоря, камин глушить вообще нельзя. Он должен работать, обдуваться, поэтому я здесь поставил обычные решетки вот такого вот типа. Не выполнены из металла. Жаропрочная, наверное, краска какая-то порошковая. Сейчас я ее поставлю, чтобы вам потом было видно. То есть вот такого плана решеточки. Вот. И будет. О, здесь уже воздух тепленький идет. Так что все работает. Выглядит сие дело вот так вот. Тоже передняя панель силикат кальция. Для того, чтобы тут, потому что балку ничего другого не поставишь за счет того, что вот эти вот штуки. И сюда, ну блин, ну какую балку сюда ставить? Чтобы она потом какие-то кобылки сюда ставить, ну тоже фигня дело. Я вот решил, чтобы оно все было на виду, чтобы можно было этим делом все управлять, чтобы оно не было спрятано. То есть, в принципе, вот оно. Потолок. Интересная штука. Вот это будет ткань обрезаться. Она идет каолиновая керамическая ткань, каолиновая вата, силикат кальциевый и, грубо говоря, еще листок этого кинул на всякий случай. Думаю, хайся будет. Так, приблизительно вот это все будет выглядеть вот так. Здесь вырезать вент каналы, которые будут идти по комнатам. И, в принципе, все. Можно обкладывать или обложивать. Ну и, естественно, подключить электрику. У меня здесь она будет подсветка здесь вот будет идти, и подсветка у меня идет здесь. В принципе, как барная стойка будет светиться, и будет еще подсвечиваться камин. То есть, чтобы оно вот так вот было по феншую. Ну вот, как-то так. Так что, кому интересно, подписывайтесь на мой канал.
Ждите следующее видео. Тоже будет продолжение эпопеи с этим польским камином W17. Все, до свидания, до новых встреч.